Недавно я решила поучаствовать в конкурсе и сделать кормушки своими руками. Я заранее подготовила все детали, напилила стройматериалы, связала веревочки из джута, мы все собрали и поехали в кемпинг «Маленькая Сербия». Тут есть сербский дом, это отличное место для вдохновения и творчества. Далее мы с Евгенией, соосновательницей кемпинга, и с Максимом все быстренько скрутили. Сначала одну кормушку, потом скрутили другую кормушку. Далее мы повесили веревочки мои из джута, все закрепили, еще раз проверили шурупы. И вот что у нас получилось.